Здравствуйте, мои уважаемые зрители, дамы и господа. Сегодня устраивайтесь поудобнее, берите чашечку чая или кофе. У нас сегодня очень серьезный разговор, но постараемся без всякого занудства, да? Ну, потому что кто сказал, что даже о Сатурне нельзя говорить, ну, более легко, да? Дорогие мои, 25 мая 2025 года – это очень важная дата. Сатурн – это так наш строгий, принципиальный, может быть, немножко старомодный, но очень полезный астрологический учитель с указкой, да, покидает знак рыб и входит в огненного, вспыльчивого, решительного овна. И там он будет пребывать до 14 апреля 2028 года. Это 3 года. И это не вспышка на небе, это целый марафон с тренировками, которые, может быть, боли в мышцах и, конечно же, ваши победы, мои дорогие. Давайте сначала рассмотрим для всех знаков общее, а потом я перейду к каждому знаку отдельно. Дорогие мои, давайте вспомним, ну что такое или кто такой Сатурн, да? Если Солнце – это наш свет, это наше эго, Луна – это наши эмоции, душа, Венера – любовь, а Марс – это энергия, то Сатурн – это границы, это правила, это проверка на прочность. Стены, которые мы строим и через которые иногда приходится лезть с фонариком в зубах. Это голос в голове, который говорит нам: а ты все точно продумала? А налоговую ты заполнила? Это тоже все Сатурн. Он отвечает за нашу карму, зрелость, дисциплину, за труд. И все то, что не приходит сразу, но остается надолго. Сатурн нас не балует, но и не бросает. Он учит медленно, скупо, иногда, может быть, немножко и больно, но всегда это к лучшему. В рыбах, когда вот Сатурн был вот сейчас, пока еще в рыбах, но 25-е перейдет в Овен, Сатурн в рыбах как учитель философии, профессор философии, который читает лекции в храме или медитирует где-то у моря. Там он проверял нас на тему веры, интуиции, духовных границ. А теперь этот профессор снял свой этот халат, закатал рукава и вышел на строительную площадку. Потому что Овен – это знак начала, знак действия, импульса, это знак сражений и личной воли. И вот теперь Сатурн вышел на стройку жизни с рулеткой, блокнотом и таким видом, будто все пойдет по графику. Даже если все вокруг, может быть, в какой-то и панике. И что это для нас означает, мои дорогие? На уровне символов это огромная смена тона. Если раньше Сатурн напоминал нам о важности терпения, прощения, принятия, то теперь он как бы говорит нам: делай вот сейчас сразу и не ной. Но Сатурн в Овне – это не про сломя голову, а про личную ответственность за собственный такой старт. И Сатурн будет нас учить. Хочешь начать бизнес? Учись планировать. Хочешь начать новую жизнь? Готовься к дисциплине. Хочешь свободы? Докажи, что ты умеешь с ней обращаться. Кстати, такое предыдущее положение Сатурна в знаке Овна было с 1996 года по 1999 год. Может быть, стоит вспомнить, что тогда происходило лично у вас или у ваших знакомых.
какие уроки начались, с чего пришлось стартовать вот в чем-то, да, пришлось стартовать просто с нуля. И часто при таком транзите человек словно выпрыгивает в новую жизнь. Кстати, вот у меня это было в то время, когда я уже переехала в Финляндию жить. Я доказывала свое умение, свой диплом, да, подтверждала свой диплом программиста, математика. Я его подтвердила, и вот 90 вот к концу, где-то даже в начале 99-го года я начала впервые работать в Финляндии преподавателем программирования. Вот видите, это начало для меня здесь было. Но, знаете, в это вот именно при таком транзите Сатурна человек словно выпрыгивает в новую жизнь. Но чувствуется, что все, может быть, дается не так-то легко, как будто вас учат снова плавать и выбросив с катера или с лодки, да. Но в итоге вы поплыли, вы научились, вы выжили и даже стали примером для других. Так что вспомните, может быть, и у вас что-то было такое интересное в эти года. И что нам всем стоит ожидать? Период такой личной зрелости. Каждый знак получает свой участок, где нужно будет стать взрослее. Ну, о каждом знаке я, конечно, чуть попозже расскажу. Но каждый знак получит свою сферу, да, где нужно будет стать взрослее. Это переоценка инициативы. Что вы действительно хотите начать? А готовы вы не только загореться, но и тащить это пламя сквозь рутину? Уроки смелости с рамками. Действовать нужно будет, но в рамках стратегии и честности перед собой. И как традиционно, 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Или 7 раз отмерь, 1 раз нажми на кнопку «Отправить». Это девиз Сатурна в Овне. В этом знаке импульс очень силен. Но Сатурн здесь требует: проверяйте себя. Не бросайтесь в битву, да, просто потому, что хочется. Убедитесь, что дело этого стоит. И, дорогие мои, Сатурн в Овне — это как если бы строгий начальник записался на марафон и потащил всех сотрудников бегать с рассвета. Кто ноет, тот должен отжиматься. Кто пытается схитрить, получит лекцию о чести, долге и расписании на полгода вперед. Но вот кто честно старается, да, пусть даже с ошибками, так вот, к 2028 году станет не только просто выносливым, но просто железным. Так что держим свою спину прямо, мысли в порядке и не забываем. Главное не спешка, а верность себе и своему делу. Ну, а теперь давайте просмотрим для каждого знака. Мои дорогие представители знака Козерога, но сейчас вот для вас, потому что, знаете, еще Сатурн является управителем вашего знака. И если другие знаки под Сатурном учатся ответственности, то козероги уже рождаются с чек-листом, тайм-менеджментом и выражением лица «не мешайте, у меня дедлайн». Но вот с мая 25 года до апреля 28 года Сатурн входит в ваш 4-й дом. И это уже не про карьеру и достижения, а это именно про ваш дом, про ваши корни, вашу внутреннюю опору и ваши отношения с семьей. И тут наш деловой козерог может слегка зависнуть с вопросом: подождите, вы хотите сказать, что мне теперь придется разбираться с эмоциями? Может быть. Сатурн в 4-м доме — эта стройка начинается с фундамента. С
Сатурн входит в основание вашего гороскопа, потому что 4-й дом – это вот основание гороскопа, откуда идет рост человека. Он связан с домом, жильем, местом жизни, родителями, семьей, наследием, эмоциональной безопасностью и личным вашим гнездом, а также внутренним покоем и ощущением, где я дома. Вот это все то, что козероги обычно аккуратно складывают в ящик, позже разберусь, и забирают на замок. Сатурн этот ящик теперь открывает, садится на табуретку и говорит: а теперь поговорим о чувствах и доме. Что же может в это время происходить? Тема недвижимости. Переезд, покупка жилья, строительство, ремонт, наследство, юридические вопросы по имуществу. Все это может выйти на первый план. У кого-то долгожданный ремонт, у кого-то необходимость пересмотреть жилищный вопрос, вплоть до переезда и, может быть, смены даже страны. Это также работа с корнями и вашим родом. Сатурн любит копать глубоко. И это может быть восстановление или переоценка отношений с родителями, возвращение к родным местам, или наоборот, осознание, что я больше не принадлежу туда. Ощущение, что надо перестроить фундамент жизни. И все, что раньше было опорой, привычки, семья, дом, традиции, теперь будет проходить тест на прочность. Иногда это может быть даже кризис в семье, иногда внутренняя ломка. Но цель Сатурна не разрушать, а построить на века. Внутренне это может быть ощущаться таким образом: ну, меня никто не понимает, я устаю, даже дома, хочу стабильности, но все шатается, семья давит, или наоборот, нет опоры от семьи, хочу уехать, но не знаю куда. Ну, вот такое, да? Сатурн в 4-м доме как раз об этом. Он заставляет вас найти настоящий внутренний дом, чтобы потом выстроить внешний. И что же вам важно делать в этот период, мои дорогие козероги? Сделайте ревизию вашего личного пространства. Где вы живете, как, удобно ли, устойчиво ли. Может быть, пора навести порядок не только в шкафу, но и в атмосфере дома. Также это может быть работа с темой рода. Посмотрите честно на отношения с вашими родителями. Что из этого поддержка, а что тень, которую пора, может быть, отпустить? Стройте свой дом в любом смысле, не обязательно физически. Это может быть ваша внутренняя крепость, место силы, семейная какая-то структура, эмоциональная безопасность. Также берегите свои ресурсы. Это не время разбрасываться собой. Дом – это то, что вас восстанавливает, поэтому позаботьтесь о нем. А что, если семья – это сложно? Вот Сатурн в 4-м доме учит зрелой эмоциональности. Ну, например, все нормально, мне этого не надо. А наоборот, он будет говорить: я хочу уюта, надежности, тепла, и я могу это создать. Иногда, может быть, это новая глава. Это свой дом, свое понимание семьи, свое чувство безопасности, даже если она не похожа на сценарий из прошлого. Делайте что-то свое, то, что именно для вас хорошо. Так что, дорогие мои козероги, с Сатурном в 4-м доме вы вдруг, может быть, начнете понимать, перебирать, например, старые письма родителей, смотреть на недвижимость в другом городе. Кстати, с переездом
меняется и судьба человека. Об этом у меня есть, кстати, отдельное видео на моем канале. Заходите, посмотрите. Или, может быть, вам захочется сделать перестановку в доме с ощущением, что вот сейчас я наконец-то на своем месте. И Сатурн вам как будто говорит: ты не построишь башню, если фундамент трещит. А если вы все выровняете, укрепите, примете и отпустите, то в 28 году вы станете тем человеком, о котором говорят: у него такая внутренняя опора, что рядом с ним спокойно.